Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда. Располагайся поудобней. Расслабься и слушай. Сегодня мы читаем рассказ Говарда Лавкрафта «Полярис». В северном окне моей палаты жутким светом горит полярная звезда. Она сияет там долгие часы адской черноты. И осенью года, когда ветры с севера завывают и клянут все на свете, и рдеющие кроны деревьев перешептываются друг с другом на болоте в короткие утренние часы под рогатым убывающим месяцем. Я сижу у створки окна и смотрю на звезду. Текут часы, и вниз соскальзывает Кассиопея, в то время как большая медведица выбирается из-под пропитанных болотными испарениями деревьев, качающихся от ночного ветра. Перед самым рассветом Арктур красновато мигает над кладбищем, расположенным на невысоком холме, и волосы Вероники странно мерцают вдали, на таинственном востоке. Но полярная звезда продолжает злобно смотреть с того самого места на черном своде, отвратительно подмигивая, как болезненно вперившийся взгляд, который пытается передать какое-то загадочное сообщение, однако не передает ничего, кроме намека, что этим известием он когда-то обладал. Но иногда в облачную погоду мне удается заснуть. Я хорошо помню ночь большого северного сияния, когда над болотом играл потрясающий блеск дьявольского огня. Вслед за этими лучами пришли облака, и я засну. И под рогатым, убывающим месяцем я впервые увидел город, тихий и сонный. Лежал он на странном плато, во впадине между странными горами. Из призрачного мрамора были его стены и башни, его колонны, купола и мостовые. На мраморных улицах возвышались мраморные столбы, наверху которых были изваяны лица бородатых суровых мужей. Теплый воздух был неподвижен, а наверху, всего в 10 градусах от зенита, сияла эта стерегущая полярная звезда. Долго смотрел я на город, но день все не наступал. Когда красный Альдебаран, который мерцал низко над горизонтом, но не заходил, прополз четверть круга, я заметил свет и движение в домах и на улицах. Люди
и под рогатым, убывающим месяцем говорили мудрые слова на языке, который я понимал, хотя он и не был похож ни на один из известных мне языков. И когда красный Альдебаран прополз более чем половину своего пути по горизонту, снова наступили темнота и молчание. Проснувшись, я стал уже не тем, кем был раньше. Над моей памятью тяготело видение города, и в моей душе возникло другое, смутное воспоминание, в природе которого я тогда не был уверен. После этого, в облачные ночи, когда я мог спать, я видел город часто, иногда под желтыми горячими лучами солнца, которое не закатывалось, а ходило кругами низко над горизонтом. А в ясные ночи полярная звезда глядела так злобно, как никогда раньше. Постепенно я начал размышлять, где же мое место в этом городе, на странном плато между странных гор. Сначала я довольствовался наблюдением его жизни в качестве вездесущего бестелесного зрителя, но затем у меня возникло желание определить свое отношение к ней и высказывать свои мысли в присутствии суровых людей, которые каждый день беседовали на площадях общественного собрания. Я сказал себе: это не сон, ибо каким образом я мог бы доказать, что более реальна та другая жизнь в доме из камня и кирпича, к югу от мрачного болота и кладбища на низком холме там, где полярная звезда заглядывает каждую ночь в мое северное окно. Однажды ночью я слушал ораторов на большой площади, где было множество статуй, и ощутил в себе перемену. Я больше не был чужеземцем на улице Алатоя, города, расположенного на плато Саркиа, между горами Натой и Катифонок. Тогда говорил мой друг Алоя, и речь его услаждала мою душу, потому что это была речь настоящего человека и патриота. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания. До следующей встречи.